Короче, всем привет, тут третья часть про мир Крокус. Идем за медицинской помощью после неизвестного вируса, им болеет. Вот она. Так вот выглядит эта медицина. Скажи если не буду, короче. Несу, блин. Ну, носик и все. Я говорю, вчера я только супер. Неплохо. Она поспрашивает из-за супли. Я ее выжил прямо на... И если дышите, тоже растает цвет. Гной, супер. Все спасибо. А температурки нет, да? Нету температуры, но... А это девочка с мальчиком. Это написал мальчик. Дальше мы хотят указывать. Держись крепко. Что брать? Она сумочка. Она не открывается. Она не открывается. Ебать. Да? Меня. Как не ой, еще гном. Здесь будет Леди Баг не для меня. Что для красоты? А что такое бронхит? Ну ладненько так, мы побежим.
Давай мы тоже давай. Открывайте. Вообще, думаю, Мала Сарина там вместе снимал про Ангарск. Я живу сейчас не бухал. Да? Страшно до дня рождения, чтобы он
народження.